Чем старее автомобиль, тем он дороже. И это вовсе не о ретромобилях. Речь идет о стоимости растаможки машин, которые завозят в нашу страну. В 2015 году ее уже пытались уравнять с тарифами на таможенную очистку, действовавшую в остальных странах экономического объединения. Это был тот момент, когда Кыргызстан стал полноправным ее игроком. Тогда же специалисты советовали желающим приобрести личное авто сделать выбор в пользу тех иномарок, что поновее. Например, чей год выпуска начинается от 2008 и позже, с объемом двигателя до 3000 кубических сантиметров. Стоимость за один куб машины семилетки в сравнении с автомобилем 10-летней давности не достигал и $1. При растаможке машины старше 10 лет за куб пришлось бы платить от $6. Аналогичные расценки нас ожидают уже с 1 января 2020 года. С 1 января 2020 года Кыргызская республика выступит в силу тарифы в отношении транспортных средств для личного пользования, предусмотренным решением Совета Евразийской экономической комиссии номер 107 от 20 декабря 2017 года. Например, сейчас действующим до 2031 года тарифа Toyota Camry возьмем 2009 года выпуска с объемом 2,5 куба. Да? Это таможенные очистки проходит за $1250. А после вот этот льготный период закончится, после 1 января 2020 года тоже Camry 2009 года выпуска объемом также 2,5 куба, он обойдется $13 600. То первое повышение таможенных пошлин в 2015 году сказалось на всех. Предприниматели жаловались на то, что авторынок стоит, а те, кто заказал свеженький автомобиль, но не успел в срок его растаможить, возмущались и грозились подать в суд на правительство. Но чиновники объясняли это вынужденностью перейти к единым ставкам пошлин в ЕАЭС, а еще для того, чтобы в страну не завозили старые колымаги. Таким образом, импортировать в страну, если что и можно было, то только новые авто, а еще лучше электромобили. На них установили нулевые таможенные пошлины. Однако общество бушевало, как вдруг чиновники выяснили, что могут использовать льготный период для отсрочки до 2020 года. Руководство ЕАЭС не возразило. Так, кыргызстанцы получили еще 1,5 года на завоз авто из третьих стран по ставкам, что применялись до 2014 года. При первичной регистрации для членов стран ЕАЭС общее количество автомашин составляет 30 994 машины. Для стран, не являющихся членами стран ЕАЭС, количество автомашин составило 17 935 автомашин за 2018 год. То есть основной популярностью для машин для первичной регистрации пользуются такие страны, как Грузия, Корея, Германия, Литва. О том, что льготный период подходит к концу, предприниматели и те, кто занимается доставкой авто из разных стран мира, знали заблаговременно. Уже сегодня во многих автосалонах заказы на выкуп автомобилей из США или Германии просто-напросто не принимают. В среднем из дальнего зарубежья, с учетом торгов на аукционах, транспортировки и разгрузки, машина идет около 3 месяцев. То есть высок риск того, что коэффициент таможенных пошлин к моменту, как машина будет доставлена, увеличится почти в 11 раз. Потери сразу для обеих сторон. Предприниматель теряет прибыль, а у заказчика непредвиденные растраты. Другими словами, машина становится золотой. Да, мы просчитываем заранее дополнительные расходы и уже к цене, которая находится там, машина в Штатах или в России, мы прибавляем эти расходы. Но если автомобиль везти со стран таможенного союза, то, соответственно, многие моменты сразу можно отнять. То бишь нет ни лаборатории, нет ни экспертизы, ни складов СВХ, доставка намного быстрее. Вот. И растаможки, соответственно, самого главного пункта нет. По словам специалистов, за счет резкого подорожания растаможки привозить автомобили из стран вне ЕАЭС будет не по карману среднестатистическому гражданину. В течение первых 6 месяцев те, кто успел закупить более новые машины, будут стремиться их повыгоднее продать. Завозить автомобили напрямую из той же Америки или Германии на какое-то время перестанут. В Кыргызстан иномарки будут попадать из других стран Союза, говорят предприниматели.
стоимость автомобилей немножечко даже упадет или будет на том же уровне, потому что из-за перенасыщения, то бишь автомобилей, потому что очень много автомобилей попадет на рынок в течение полугода. Я думаю, они растворятся на нашем рынке. И, соответственно, из-за уже таможни на некоторые марки автомобилей начнет плавное повышение цен. Вот. И люди уже начнут переключаться на заказ автомобилей с России, с Российской Федерации. Между тем, с предложением продлить льготный период сегодня выступили и депутаты. По их словам, страна не готова к таким ценам, а те, кто работал в этой сфере, потеряют свой бизнес. В Минэкономике отметили, что над этим вопросом работают. Рабочая группа правительства обсуждает вопрос о продлении срока на 3 года. Есть много рисков. Есть казахстанские и российские автопроизводители. Есть определенный интерес, чтобы покупать автопродукцию в ЕАЭС. Но мы будем продвигать инициативу о продлении льготного периода. Выяснилось, что такой проект Минэкономики разработала еще в июле. Он на согласовании в правительстве. Его еще не направили в Евразийскую экономическую комиссию. Но вполне вероятно, что, по примеру Армении, также страны-участницы Союза, Кыргызстан в очередной раз попробует инициировать отсрочку повышения таможенных пошлин. Сабина Дамаскина, Сардар Аширбаев, НТС.